Отряд Беркут поймал преступника, который напал на меня позавчера, отобрал телефон, хотел отобрать сумку, ударил меня. Значит, а сегодня, когда шла по Крымскому бульвару возле магазина Сельпо, я его узнала в лицо, позвонила 102 и в течение пяти минут приехал отряд Беркут, значит, с которым я указала место, куда он направлялся, этот преступник. И они вместе со мной по описанию, я подробно описала, и мы шли значит, в том направлении, вот, вышли, и я увидела, что стоит уже машина, и его задержали, и спросили у меня, это он, и я и сказала, это он, потому что я его узнала на сто процентов, да, это был он, который меня ограбил и ударил. И большое спасибо Беркуту, что они так оперативно споймали преступника. Это же было в пол дня. Значит, аж улица, по которой дети идут со школы в школу, среди белого дня прямо с разбегу бежал и кулаком целил в голову, попал вот в челюсть. Да, среди белого дня это все происходило. Это кошмар, но надо людям не бояться сразу обращаться в милицию, потому что сегодня их уже поймали и они будут сидеть в тюрьме. Спасибо большое, что так быстро отреагировали. Да, потому что я, конечно, я не ожидала, что так быстро их поймают. Они, их было двое, второго тоже поймали, преступника, благодаря ребятам.